So now we have the formula after all the separations. I want you to show the formula for a plus b cube. So who knows how to compute a plus b cube? Okay, you already. Who else? Okay, just tell us the formula. Write down for a plus b cube. So we just can cube is, but why? Вы все перепутали. I think there is another formula. Let me write it in green. So what is that formula? It's this a cube plus b cube actually. So a cube plus b cube can be written like this. But if we can say that a cube is a plus b times a plus b square. Just times a plus b, a plus b. And a plus b square is a square plus 2ab. No, it's also a plus b. Okay. So it's a plus b and then 2 times a plus b. So this we can write, we know already what it is. And so you can continue and get a formula for a plus b cube. Okay, this is, we go back. We want to open. Мы хотим раскрыть скобки наоборот. Так, сейчас вернемся. Еще, еще. Да, мы хотим просто получить маленькое слагаемое. Это правильно, но просто в другую сторону. А я уложу скобки. Okay, just let's wait. It's simple exercise. We just need to multiply each of these to each of these. Okay. So what do we have? A cube. So we multiply a plus. We multiply a times this. A cube, 2a square b, and ab square. And then multiply this a square b, 2ab square, plus b cube. The last term is b cube. And now we need to combine things which are the same. Если там одинаковые члены, a cube plus 3a square b, plus 3ab square, plus b cube. So a plus b cube is a cube, 3a square b, 3ab square, and b cube. And now we need to understand geometrically. We have a big cube, and this big cube is made from a plus b. This is a plus b, and this is a plus b. And now we want to cut it. Let me try to show something. So this is a and b. So now we cut the cube into pieces, but the pieces are of different sizes. Our cut is not in the middle. Our cut is near the end. Мы разрезаем куб тоже как раньше на 8 частей, но мы его режем ближе к одному краю. Раньше было посередине, а теперь нет. Мы вот сдвинули, потому что части у нас будут разные. И вот наша задача состоит в том, чтобы напрячься мысленно и представить себе, что здесь будет, но только. Значит, вот понять, где вот все эти части. We want to find all these pieces on this picture. By the way, there are 8 pieces. There's 8 частей. And here is 1, 3, 3 and 1. 1 plus 3 is 4, plus 3 is 7, and 8. So we have here also 8 pieces. And so it's probably we will find the same 8 pieces here, but we need to see what they are. So can you explain where is each piece? Just geometrically, let's say. Это А. So this is A, this is B. And so we cut left part is bigger and right is small. Down, bottom part is big, upper part is small, and this part is bigger, this part is small. Попросту говорить там, выше, ниже. Где можно найти вот все вот эти штуки? Хотелось бы найти на этой картинке. А в кубе вы видите? А в кубе. Где у нас? Там должен быть куб со стороной А. Где он будет? So there is a bottom piece, there is a square,
And also it goes somehow and it stops at this thing. So this piece is 8 times 8 times 8. Мы нашли на этой картиночке куб со стороной А. Это то, что получится, если вот везде большие стороны. Вот этот левый бок. Он соответствует вот этой вот самой нижней вершине. То есть, когда вы разрежете, то единственная вершина исходного куба, за которую можно схватиться, это вот эта. Нижняя левая вершина. Согласны? Замечательно. А теперь точно так же пройдитесь по всем вершинам куба. И про каждую скажите... For example, where is this cube? Вот это A cube. Где у нас B в кубе? Это B на B, но нам нужно, чтобы еще в ту сторону, вглубь было B. Электричество. Это у нас куб, вот так он стоит, вот эта передняя грань, а вот он дальше уходит туда. Вот уходит и вот уходит. И мы порезали вот так, так и так. Ну что, понятно, где там B в кубе или непонятно? Это две части, это не одна часть. Это у нас B. А эта часть у нас А и это Б. Где у нас будет кубик со стороной Б? Не верю. Это квадрат со стороной Б. И у нас такая длинная штука со стороны Б на Б. Дальше она повязана вот так. Здесь А и здесь Б. Значит, кубик со стороной Б будет вот этот задний часть. У верхней и правой вершины. А это будет коробка. Я чувствую, что картинка, просто геометрические рисунки не понятны. Картинка понятна. Понятная картинка. Проблема Жени в том, что он старшеклассник. Он уже, его школа уже, извините, убила столько раз об стенку, что он уже не может увидеть. Геометрические воображения. Да. Я не знаю, как сказать. А можно мы ему дадим, извините, настоящий куб? А я не знаю, если у нас много картофеля. У нас есть настоящий куб, который вам принесли. А он 3 на 3. А какая разница? Пусть показывает, можно уже на нем. Ну, не так просто. Нет, его не надо разбирать. Его надо, наоборот, собрать полностью и, так сказать, объяснить ему вот на этом кубе, он все поймет. Жень, посмотрите внимательно. Куб можно сделать, между прочим, из книжек. Он лежат в книжке, роскошный куб. Ну, нет, книжек там в море, зачем давать? Там, ну, я даже не знаю, как сказать. Вот так. Вот это куб. Ну? Женя, это куб. Вот актер выходит и говорит, что это там... Сейчас, значит, мы его порезали. Да. Мы отрезаем вот так, его режем. Это вот эта вот линия. Дальше мы режем вот так вот. И вот так вот. Ну, я не знаю, как это сказать. Вот на этой стороне мы... Воображение должно работать. Воображение. Легко сказать воображение. Я вам дальше чемодан принесу. Вон чемодан стоит. Уже нет, я думаю, нужно было бы его сейчас. Вот мы его режем вот так и так вот здесь. И еще вот режем вот так. А в кубе это будет вот то, что вот у этого. А в кубе это вот этот квадратик B на B здесь. И еще вот получается здесь такое, ну как вот он так порезан. И еще вот, ну, я даже не знаю, как это сказать. Вот получается вот здесь такой. У нас есть порезанный куб. Господа. Нам специально в Шугарские друзья сделали это. Ну, тоже он не очень кубический. Какая разница? У нас она, это у нас B на B. Еще у нас порезано вот там. Вот есть длинная часть и короткая часть. Порезано вот так. И получился вот здесь B на B, вот это узкое такое, коридор туда идет. От этого коридора там сзади отрезано как бы B от конца. И получается куб у нас B на B на B. Давайте еще посмотрим. Вот скажем, вот эта часть, это какая часть? This piece. It's A, B, A. So it's A square B. And we should have three of them. So where do we have three of them? This is one. Where can you show the others? Okay, let's go ahead and show us. So where are two others? What's in English, please? Yes. This is one more. And where is the third one? Third one is...
It's on that side? Yes. And on the a times b? No, it's on which face? So this is this face. And задний гранит называется по-русски. Да. Еще на заднем гранике есть. AB square, where are these pieces? These? They are small, B times A. Yes. So this is AB square. This? And this is this piece? No, this piece. This piece. Yes. And the last one is this piece, it's actually. Maybe you can imagine. Ну что, понятно, на что мы разрезаем, какие там части или не очень понятно?